Утро доброе, ребята. Находимся мы в славном городе Антверпене, Бельгия. Что хотел вам показать. Смотрите. Раз. Спущенное колесо пробито конкретно. Два. В одном и том же месте. Как думаете? Подстава или нет? Я думаю, что скорее всего подстава. Сейчас мы заедем на сервис, будем менять все 4 колеса. Посмотрим, если они будут заточены, то это однозначно их подложили. Вот. Сейчас надо заезжать уже, я быстренько заеду, сейчас поменяют, потом расскажу вам конкретно, что и как, где случилось. Хочу попросить, чтобы достал эти шурупы, посмотреть шурупы, болты, что там будет. Все, покатили одну сторону уже. Всем интересно, все приходят смотреть. Здесь развалилась у нас колодка. Так, ну а с этой стороны я не знаю пока что тут будут. Тоже что-то им тут не понравилось. Вот новые колеса уже стоят, DK0. Потом покажу вам, достали болты. Сейчас пока что ждем, что решат в офисе. Будут ли менять колодки. Я считаю, что колодки обязательно надо менять. Вот, как видите, и колодки меняют уже передние даже. Короче, полная замена колодок. Задних и передних. Туда заходить мне сейчас нельзя. Вообще нельзя в гараже находиться, когда что-то происходит. Когда идет ремонт. Есть комната ожидания для водителей. Это специально уже для вас. Я сюда на свой страх и риск. Значит, смотрим. Резина. Нульц. Раз, два, три, 4. Поменяли резину, поменяли колодки. Так, в прицепе я порядок навел. Сейчас еще покажу с этой стороны. Так, тут все на месте. Колеса за ночь не утянули. Запаску нет. Крюк на месте. Тут у нас тоже, видите, нульцевая резина. Все, 4 колеса новеньких. Отлично. А теперь показываю вам виновников всего торжества. Вот они. Ну вот это, конечно, болтяра вообще дикий. Ну видите, оказалось разные болты. Блин, ну просто не знаю, это совпадение какое-то, что так вот поймал я их на 2 колесах в одинаковых местах. Блин, ну не знаю, не будем никого винить. Скажем так, это все мое везение. Но хорошо, что хорошо все закончилось. Значит, предысторию хотел же вам рассказать. Позавчера ночевал я под Парижем. Так, что он тут? Ночевал под Парижем. С утра вышел, как обычно, проверил все, проверил колеса. Это один из обязательных пунктов у меня после ночного отдыха. Проверить колеса. Проверить тент, попроверять все, чтобы было нормально, чтобы никто не затормозил прицеп. Ну, я проверяю всегда это. Все было нормально. Потом я приехал уже на единице, становился на 45, надо паузу было отстоять. Отстоял там 45-ку. Это мне оставалось 160 километров уже до выгрузки, до Бельгии, до Антверпена сюда. Все, и потом я уже приехал, наверное, к 4. Нет, в 3 часа я приехал. В 3 часа я приехал на выгрузку и пошел подавать документы в офис. Прихожу назад,
Подхожу, смотрю, у меня колесо спущено. Я уже тогда понял, оно не спущено, оно пробито. Я думал, ну что делать? А уже меня ждут на выгрузке. Я быстро заезжаю на выгрузку, быстро расчехляюсь, меня быстро все это снимают. Я выезжаю, становлюсь. Обхожу машину, а и второе колесо пробито. Ну вы поняли, какие колеса были пробиты. На ведущей оси внешних два колеса. Причем они симметрично были пробиты в одном месте. Вот если провести линию от одного до другого колеса, эти болты были, ну, блин, идеально вот они становились. Я сначала подумал, что это подложили. Подложили, начал уже хаять не знаю кого. Потому что, ну, когда вот так вот с двух сторон и такая симметрия, ну, как тут не подумаешь, что это не подложены болты. Все, позвонил менеджеру, говорю, так и так, разгрузились, но у нас проблемы. Вот. Она говорит, есть паркинг здесь, не паркинг, а сервис недалеко, 20 километров мне до сервиса было. Я говорю, подожди, да, я попробую подкачать их хотя бы, эти колеса. Все, я стал, начал их подкачивать. Но это бесполезно, там буквально 5 минут они пустые опять становятся. Все, и поехал я на этот паркинг, на свой страх и риск. Не на паркинг, извиняюсь, постоянно путаю паркинг. На сервис. На сервис приехал в 6 часов. Нет, не 6, пол шестого. Они мне говорят, нет, сегодня все занято, только завтра на 12 есть. Я говорю, ну на 12, так на 12 что делать? Меня это самое, ремонтировать надо, так надо. Позвонил менеджер, говорит, так нет, давай, может, сегодня, потому что там их объясним, что их надо не ремонтировать, мы будем менять полностью. Я ему говорю, мы будем менять. Он говорит, ну, да без разницы, будешь ты менять, либо ремонтировать. Нету, все занято, места нету окна, чтобы тебя сюда воткнуть. Говорит, приезжай завтра к 7, хотя он мне на 12 написал. Если освободится какое-то окошко, я тебя сразу загоню в бокс и поменяем тебе колеса. Все, я приехал вот на этот паркинг, куда сейчас еду, отстоял спокойно. Фу, и всем стартанул. 7:30 я был там, зашел в офис, сказал, что я приехал. Вот он я, такой-сякой. И буквально, я думал, расцветет, я вам покажу эти колеса, все нормально, чтобы оно было видно, как они пробиты. Только я встал на паркинг ждать, он уже подходит и говорит, все, заезжай. То есть было окно небольшое, заезжай. Все, я заехал и уже сами все дальше видели. Прилетела загрузочка в Голландию, поэтому надо выдвигаться. Дороги оплачены, топливом мы заправлены, машину отремонтировали, поэтому можем ехать смело. Ух ты, фура сгорела. Ё-моё. Это печаль. О, овцы травку щиплют. Все как положено. Все должно быть продумано. Чего зря траве-то тут расти? Зачем кому-то косить, ездить? Вон овец выпустили. Потом кирдык овцу и шашлыки выходные. Шашлыки, гулянки, шманки. Отпраздновали завершение рабочей недели. А если вообще хорошая неделя, то можно и 2 овцы. Бабах. А что случилось? А, они режут асфальт. Там асфальт. Ну, молодцы.
Не надо ехать догадываться, как тут объезжать, куда объезжать. Все. Так, это терминал на порт на сам у нас справа. Ох, паромы стоят. Пока не удавалось мне ни разу на пароме никуда плавать. А я бы с большим удовольствием поплавал бы. С превеликим бы удовольствием снял бы все для вас, рассказал. Держитесь левее. Держимся. Но здесь ли вот надо припарковаться, а потом куда-то идти регистрироваться. Подойдете к телефону. Вот 700 метров. Вы приехали на место. Нет. Говорит, не здесь. Или здесь. Давай-ка назад. Никого там нету. Попробуем сейчас сюда заехать. И проложить. Хорошо, что никого сзади не оказалось. Написано Стенвек. О, отлично. Сейчас, наверное, паспорт нужен будет. Все, пока отключимся. Быстренько показываю. Смотрите, поставили нам такие бигбаги. 24 бигбага. 12 ремней пустил. Снимать здесь запрещают. Вообще нельзя снимать здесь. Значит, что везем? Везем еду. Фу, загрузили быстро. Мучился увязывать, потому что ветер сильный. Ремень перебрасываешь, а его сносит. Вот. Поэтому сейчас я зачехляюсь. Уже один увидел, что снимаю. Смотрит. Неладно. Везем орешки. 24 тонны орешек. О. Как нахер снесет нафиг. Я не знаю, на камере, наверное, там вообще ветер сильный. Видите, как деревья гнет. Все, мчим. Надо быстренько выехать и стать где-нибудь на паркинг. Стоять 30 минут надо мне паузы. Покушать. И едем дальше. Я рассказываю, значит, загрузил он у меня, хочет, что-то проверяет. Я у него спрашиваю, типа, это еду везем? Он говорит, да, еда. Я ему, мол, говорю, это орешки, потому что пахнет очень сильно орехами. Он смотрит на меня, нет, типа, такой не понимает. Ну, я ему говорю еще раз, типа, фундук, он не понимает. Он такой мне говорит, это, типа, кикирики. И я стою, думаю, господи, Дима, держи себя в руках. И показывает мне так, типа, как грызет их. Говорит, кикирики, кикирики. Я думаю, все, Димон, держи в руках. Я разворачиваюсь, потому что у меня уже на лице расплывается улыбка. Разворачиваюсь, начинаю уходить, потому что начинаю ржать. Ой, блин. Чего только не встретишь. Думаю, так, Дима, угомони свою больную фантазию. Кикирики. От красавцы. Развеселили сегодня уже меня. Но по ветру вы сами видели. Эта штора так по машине била, я боялся, лишь бы только по стеклу не ударила. Так.
Надо отдать документы будет нам. Чао. Чао, макачао. Все, подъезжаем 1,5 километра у нас. Готовьтесь через 550 метров въехать на дорогу с круговым движением. Где же наша фирма тут будет? Кому мы орешки привезем? Ох, спящие какие. Они вроде бы такие простенькие, но для Мерса любая неровность — это катастрофа. Потому что тут настолько независимая подвеска, что она реально независимая ни от чего. Так подбросит, что не дай бог. Через 200 метров на кольцевой развязке воспользуйтесь вторым выездом. Так. Так, ну знаков у нас вроде бы не было. Дорогу с круговым движением, а затем съедьте, используя второй съезд. Воспользуйтесь вторым О, выездом. о, как оно. Давай, давай, давай. Куда же нас ведет? Приходится там по самому кольцу. Продолжайте ехать по дороге 2 километра. Готовьтесь к правому повороту. Французы думают, куда ты, Дима, приехал? По кустам вижу, по деревьям, что фура тут походу ездила. Через 700 метров поверните направо. Неужели нету тут другого заезда? Как бы и знака не было. Вы сами видели. Вот, допустим, налево знак был 5,5 тонн. А здесь знака не было никакого. Их надо будет, стеклышки, помыть. Особенно боковые и зеркала. Легковушка приостановилась. Через 300 метров поверните направо. Через 300 метров поверните направо. Да, не зря я все-таки почитал в интернете, что надо подъезжать именно с автобана, заезжать. Тут 2 километра. Потому что меня вело километров 20 вот такими вот дорогами. Я бы замучился бы ехать. Там было так и сказано, что со 150-го автобана ехать на проселочную дорогу вот эту. И тут будет пару километров и фирма. Ну, забрались они, конечно,
далековато. Вот и фирма. На следующем повороте поверните направо. Ага, тут въезда нету, да? Едем дальше смотреть. Значит, тут там дальше заезд. На следующем повороте поверните направо. Поверните направо. Автоматическое открытие дверей. Ну все, разгрузились мы довольно-таки очень быстро. Так, тут очень плотничком у нас 12% спуск. Десятку видел, 11 видел, вот 12 первый раз. Попадаю на 12% спуск. Так, у нас пришло задание. Едем грузиться под Амьен на Нестле. Наверное, будет либо кошачий, либо собачий корм. Тут должны автоматом, я так понимаю, открываться воротики. Вообще въезд отсюда, я так, как я посмотрел, заезжают отсюда люди. Но я же с другой стороны заехал. Все, отлично. Зеленая лампочка горит, можем двигаться. Так. Как я говорил, камеры везде. Через 500 метров на кольцевые развязки. Воспользуйтесь первым поворотом. Ох, опа. Побольше радиус. Сюда заскочить. Вот и отлично. И колесами даже не зацепили нигде. Через 450 метров въедьте на дорогу с круговым движением, а затем съедьте, используя второй съезд. Нам надо было по прямой, получается, на том кольце, где я наезжал колесами на бордюры. Нам надо было по прямой поехать, а я поехал, куда это, получается, налево меня повела навигация. Ну кто же знал? Ох, у них тут довольно-таки все узко. Но красиво. Вот с левой стороны видите, как деревья выстрижены под фуры уже. Въедьте Вот на здесь я ушел направо, круговым движением, а затем а надо было съедьте, по прямой используя ехать. второй съезд. Вот. Воспользуйтесь первым поворотом. Будем заезжать на бордюры, иначе нам тут никак. Руль скрипит. Ну уж выбачайте меня, Готовьтесь к что я по вашим бордюрам катаюсь. 50 метров. Сами сделали такое предприятие. Точнее, не такое, а в таком месте.
Выстрижено тут идеально у них прям. Через 300 метров поверните налево. Убирают листву, видите? Это, наверное, мэрия здесь. Да, вот знаки, не знаки, флаги висят. Написано мэрия. Все местные делишки решаются здесь. Сзади уже насобиралось народа. Ничего, потерпят, малек.